Всем привет! Всем привет! Это распаковка конструктора Lego Duplo Town. Уход за животными на ферме. 11 деталей. Мы любим конструктор Lego Duplo. Он очень классный. Заказали его мы в интернет-магазине Розетка. У нас уже есть много наборов и немного пополнили свою коллекцию. Максимка, бери и складывай, как на картинке. Я сам. Вот такой вот конструктор, он крупный, идет для детей от 2 лет. Нам сейчас 4, братику 3, и мы любим с ним очень играться, строим домики. Я сам, Вася. Угу. Максимка, поверни сюда, покажи. Поверни еще сюда к маме. Вот такой вот конструктор. Уход за животными на ферме. Спасибо, Розетке. Спасибо, Розетке.